Et ces coups d'avance, ils sont extrêmement importants parce qu'on est dans un monde particulier. C'est celui de l'agroalimentaire. Более того, мы находимся сейчас в таком сложном мире, и я хочу сказать еще немного о агропромышленности пищевой. Sur ce sujet, j'aurais voulu entrer un petit peu dans quelques petits détails. И здесь я хочу немножко привести детали, чтобы было понятно. Et vous parlez de quelque chose qui m'énerve particulièrement. Знаете, вы говорите о некоторых вещах, которые меня немножко нервируют, qui me dérange, которые меня беспокоят, mais dans lequel je plonge de temps en temps aussi. но в которые я погружаюсь время от времени также. C'est pas bon, mais j'y vais quand même. Не очень хорошо, но тем не менее я как-то с этим живу. Comme vous. Как вы? C'est quoi? Что это? Junk food. Это junk food, вредная еда. Vous savez ce que c'est? Вы знаете, что это такое? Junk food. Вредная еда, нездоровая еда, junk food. Vous en mangez sans le savoir. Вы это употребляете каждый день, не отдавая себе отчет об этом. Ce sont tous ces produits de l'agroalimentaire Это все продукты агропромышленного производства, où le plus important, c'est le goût где самое главное – это вкус et le rendement. и какая идет от него отдача. Le rendement financier sans se préoccuper de l'aspect santé. Когда за этим стоят прежде всего доходы, не отдавая отчет о том, какой это дает на самом деле для здоровья эффект. Alors je voudrais faire référence à une étude qui était assez longue et qui était réalisée par les Britanniques. Я хочу вернуться к одному исследованию, которое было проведено британцами довольно-таки давно. À propos de justement cette habitude de l'agroalimentaire de travailler avec des matières premières spécifiques. Это как раз-таки по поводу агропромышленного производства и сырья, с которым они работают. Et vous allez mieux comprendre le piège. И тогда вы поймете, вам лучше будет понятно, что я хочу сказать. On va faire un test. Vous faites le même vous-même chez vous ou dans votre esprit. Можно сделать такой тест, вы можете сделать его потом сами или как-то подумать об этом. On va proposer à un panel de consommateurs 3 produits. Допустим, предлагаем мы нашим потребителям определенные продукты. Et on va leur demander de consommer chacun des produits. И мы говорим, вот 3 продукта, пожалуйста, каждый из этих продуктов Plusieurs пробуешь. cuillères. Несколько ложек, да, каждого продукта. Le premier produit, du sucre. Первый продукт, Sucre. в нем много сахара. Du sucre en poudre. Сладкий порошок какой-то. Le deuxième produit, de la crème fraîche. Второй продукт – это сметана. Vous imaginez prendre plusieurs cuillerées de sucre, Представляете, вот несколько ложек вот первого порошка сладкого, plusieurs cuillerées de crème fraîche. дальше сметаны несколько ложек. Est-ce que vous allez en prendre beaucoup? Много ли вы съедите вот этого продукта? Oui. Oui ou non? Да или нет? Non. Bah oui. Maintenant, rajoutez le troisième produit. А теперь добавьте третий продукт. C'est quoi le troisième produit? Какой третий продукт будет в этой панели? On va mélanger les deux. Смешаем оба, да? Первый и второй. On va mélanger la crème avec le sucre. Соединим эту сметану с этим сахаром, с порошком. De la chantilly. Что получается? Взбитый крем, да? Et là, il y aura beaucoup plus d'amateurs. Конечно же, будет уже больше людей, которые захотят попробовать этот третий продукт. Взбитые сливки, взбитый крем. Et c'est tout le piège justement de l'agroalimentaire. И это как раз-таки те сети, в которые мы попадаем, когда употребляем эти продукты агропромышленного производства. C'est ce mélange des sucres et des graisses Как раз-таки смешивание этого сладкого и жирного, qui n'apporte que des calories, которое дает только калории, ce qu'on peut aussi, dans ce cas précis, appeler de la calorie vide. которые я могу назвать в этом конкретном случае как пустые калории. Le problème de cette calorie vide, c'est que c'est bon. Дело в том, что проблема этих пустых калорий состоит в том, что они вкусные, да? Donc quand on commence à manger, on ne s'arrête plus. Мы начинаем есть и остановиться не можем. Ce sont toutes ces friandises. Это все очень вкусно, это Les воспринимается. enfants comme nous, on plonge dedans. Мы как дети погружаемся в это. Et c'est en cela que ça me dérange beaucoup. Но вот именно это меня очень беспокоит. Mais qu'est-ce que ça veut dire, la calorie vide? Что же такое пустые калории? Ça veut dire qu'un produit de mélange de sucre et de graisse va apporter énormément de calories dans tous les cas. В любом случае, смешивание этих сладких, жирных вкусов, оно принесет очень много калорий.
Et quand on consomme beaucoup de calories, А когда мы употребляем очень много калорий, concrètement, à un moment, il faut les dépenser. в определенный момент нужно эти калории куда-то растратить. Et croyez-moi, pour dépenser 400 ou 500 calories, c'est pas aussi simple que ça. Je crois de mémoire qu'il faut nager à peu près 3/4 d'heure pour dépenser 500 calories. Насколько я помню сейчас, чтобы потратить эти калории, 400-500 калорий, на самом деле не так просто. Нужно как минимум, где-то, если я помню, на память, где-то 45 минут поплавать нужно. Ce qui correspond pratiquement à une barre de chocolat traditionnelle. Если брать сегодняшний шоколад, то это примерно плитка шоколада, которую мы съедаем. Mais ça, c'est que le problème de la calorie. Это всего лишь проблема калорий. Donc, ce sont des problèmes directement liés à la santé, obésité. Но дальше мы идем. Это и ведет к тому, что мы набираем лишний вес. Problèmes cardiovasculaires. Это проблемы сердечные, сосудистые. Problèmes de diabète, bien évidemment. Конечно же, проблемы диабета. Et quantité de pathologies directes ou indirectes. И так или иначе, это патологии, напрямую связанные с этим или как следствие. Comment réagir contre cette problématique? Каким образом, как противостоять этим проблемам? Parce qu'en fin de compte, dans ce mélange de graisse et de sucre, où sont les nutriments? А что же, где же мы находим нутрименты в этой смеси сладкого и жирного? Где они? Il n'y en a pas, ou pratiquement pas. Их нет или практически нет. C'est pour ça qu'on appelle ce produit ou ce mélange une calorie vide. Именно поэтому такие продукты, смешивание жирного и сладкого, мы называем пустыми калориями. Et les nutriments, vous savez ce que c'est? А нутрименты, вы знаете, что это такое. Ce sont les éléments qui sont essentiels dans l'alimentation. Это те элементы, те необходимые элементы, которые важны нам в питании для нашего здоровья. Et quand on parle d'essentiel dans l'alimentation, И когда мы говорим о питании в целом, pour les acides aminés par exemple, ou pour l'ensemble des nutriments, если говорить о всех нутриентах, если говорить об аминокислотах, cela veut dire qu'ils sont fournis exclusivement par l'alimentation, c'est-à-dire de manière exogène. То есть эти нутрименты мы получаем посредством питания, то, что мы употребляем. Donc, si on n'a pas dans l'alimentation ces nutriments, и если в нашем питании, в каждодневном, мы не получаем этих нутриентов, on se retrouve en carence. У нас случается недостаток. Il nous manque les éléments essentiels pour faire toutes les transformations et tous les échanges et toutes les échanges chimiques que l'on a dans le corps. Тогда нашему организму не хватает тех самых элементов, необходимых для нормального химического функционирования нашего организма и процессов, которые происходят в нем. Et sans ces synthèses, sans ces modifications chimiques, eh bien le corps perd toute action. И таким образом наш организм в целом он теряет какое-то действие. Il ne peut plus se défendre contre les agressions. То есть мы не можем сопротивляться внешним агрессиям, et on s'affaiblit. Et on s'affaiblit. И мы ослабеваем. C'est pour ça que dans le produit que vous distribuez aujourd'hui, поэтому продукт, который вы сегодня реализуете, nous avons un concentré de nutriments. Он имеет концентрацию всех нутриентов. Les nutriments, ce sont tous les ingrédients que vous connaissez, comme il y en a 7. Ce sont les protéines, les lipides, les glucides. Все эти нутрименты, вы знаете, это протеины, углеводы, белки. Ce sont les oligo-éléments, ce sont les vitamines, ce sont les minéraux. Это минералы, витамины, олигоэлементы. Ce sont les micronutriments. Микронутрименты. Tout ça И все это doit se retrouver dans l'alimentation de manière à pouvoir absorber et approvisionner son organisme. Именно все это должно содержаться в питании, чтобы наш организм мог употреблять его. La problématique, c'est qu'il faut avoir les bons ingrédients. Но дело в том, что нужно иметь хорошие ингредиенты. Et toute la difficulté, justement, c'est d'avoir et pouvoir vérifier qu'ils sont présents. Но проблема еще в том, как проверить, как узнать, есть ли эти ингредиенты в том продукте, который мы употребляем. Sur les réseaux sociaux, sur tout ce qui se passe actuellement, on entend beaucoup de choses. На самом деле сегодня в социальных сетях всюду можно услышать, увидеть, прочитать очень многое. Tout le monde parle de bio, de naturalité. Многие говорят о био, о натуральности. Mais ce n'est pas parce que c'est bio, ce n'est pas parce que c'est naturel
Но не потому, что это действительно био, не потому, что это действительно натуральное. Ce n'est pas parce que c'est tout cela Не que ça потому, donne что это всё. toutes les garanties. Это не значит, что все это дает гарантии, поскольку мы об этом говорим. La garantie de la présence des actifs, Гарантия присутствия этих активных веществ в продукте, des vitamines, etc., витаминов и так далее, rien ne le garantit parce que le produit est naturel et frais. ничего не гарантировано, потому что сам продукт, он свежий, да? On le sait, depuis une trentaine d'années, les fruits et légumes ont perdu jusqu'à 10 fois leur capacité en nutriments. Мы знаем все сейчас, это же ни для кого не секрет, что в последние 10 лет фрукты и овощи на самом деле потеряли в своем, примерно в 10 раз все эти нутрименты, которые были раньше в них. Pourquoi? Eh bien, les phénomènes de culture intensive, les méthodes de culture ont appauvri nos légumes et nos fruits. Почему это происходит, это все понятно, потому что те методики выращивания, те способы и методы, которые используются, они просто обедняют почву. Effectivement, on ne parle même pas en plus des pesticides, des métaux lourds que l'on peut retrouver directement ou indirectement dans la terre. Я уже не говорю сейчас о тяжелых металлах, пестицидах, которые находятся напрямую, которые находятся в почве. Et bien sûr, s'ils sont dans la terre, ils sont présents dans les ingrédients qu'on est susceptible de manger. И, конечно же, если это есть в почве, значит, это присутствуют тех ингредиенты в тех продуктах, которые мы употребляем в пищу. Donc ce n'est pas parce qu'on a un produit frais, qui est beau, qui est coloré, et sur lequel on a rajouté un petit peu d'eau, que ce produit est beau et qu'il est bon. Поэтому я и говорю, это ничего не значит, если мы видим какой-то вкусный, красивый на вид, яркий, сочный фрукт, овощ, что он действительно является натуральным, свежим и содержит все то, что нужно организму. C'est le grand drame justement de l'alimentation parce qu'on ne sait pas. Вот это и есть драма сегодняшней промышленности пищевой, потому что мы не знаем внешняя оболочка и то, что внутри. On ne sait pas ce que l'on mange. Мы едим, и мы не знаем, что мы едим. Rarement, on peut le savoir sur les produits frais. Крайне редко, покупая какой-то свежий продукт, мы можем узнать, что действительно в нем что-то есть. C'est pour ça qu'il y a une réglementation dans l'étiquetage des produits alimentaires. Именно поэтому есть определенное законодательство в области питания, pour garantir justement la présence de ces nutriments. Которые гарантируют присутствие этих нутриентов в определенных продуктах. Et sur le produit qui nous regarde, que nous distribuons depuis 36 ans, И продукты, с которыми мы с вами работаем, которые мы уже реализуем в течение многих лет, вот уже 36 лет этой истории. Nous avons au fur et à mesure des années et des modifications du produit. Конечно, за эти годы было очень много изменений, как я уже сказала, смены поколений продукта. Augmenter la performance d'une manière extraordinaire. И мы прилагаем все усилия, чтобы увеличить, изменить, улучшить этот продукт. On a une concentration exceptionnelle d'actifs. И у нас огромная концентрация компонентов активных в этом продукте. Les témoignages sont nombreux. D'ailleurs, je fais référence à Dimitri qui me racontait son histoire avec son épouse lors d'une petite balade. Я хочу сейчас сделать ссылку на небольшую историю, которую Дмитрий мне рассказал. Dimitri consommait le produit, Energidiet. Они с Катериной были в походе, и Дмитрий, он употреблял продукт Energidiet. Pendant 3 jours. В течение 3 дней они шли. Sa magnifique épouse, elle, а его прекрасная супруга s'est laissée tenter par la junk food. Да, она как раз таки сказала, ну немножко устала, я хочу попробовать как раз этот junk food, обычную еду. Les petits pains. Маленькие булочки. Et alors, résultat, И результат, au bout de 3 jours, через 3 дня, Katia a eu des problèmes d'énergie, во-первых, у Кати возникли проблемы с энергией, с формой. était fatiguée, Она устала. et Dimitri, А Дмитрий, le jeune Dimitri, молодой Дмитрий, avait une forme d'enfer. у него была потрясающая форма. Des expériences comme ça, vous en avez en pagaille. Я думаю, что таких вот историй, таких опытов их у вас масса. Et quand on le fait nous-mêmes, on ne se rend pas compte de la différence. Просто когда мы это делаем каждодневно, мы не отдаем себе отчета в этом. Alors faites le test en couple. Il y en a un qui consomme des produits junk food, l'autre qui consomme le produit Energidiet. В общем, пары можете сделать такой тест. Один он попробует junk food, вредную еду, а другой
сбалансированное Faites питание. un test en grandeur nature et vous verrez les résultats. И тогда вы увидите результаты сами. Donc ça prouve l'intérêt de la présence concentrée de ces nutriments. Это еще раз доказывает, что должна быть концентрация активных веществ в продуктах, которые мы потребляем. Alors, après ces 36 ans de travaux, 36 лет работы, après ces 17 ans de collaboration avec Enel, 17 лет сотрудничества с компанией Enel. toute la question se pose sur la suite à donner. Вопрос следующий. Какое продолжение? Что дальше? C'est une vraie question. Это настоящий вопрос. Это правда вопрос. Mais comme je vous le disais, dans ma stratégie et dans ma réflexion, И как я уже говорил в моей стратегии и вообще в размышлениях, il faut toujours avoir un coup d'avance, voire Non. plusieurs. надо всегда иметь ход вперед, надо всегда смотреть вперед. Et comme je l'ai expliqué hier à Svetlana, la directrice du laboratoire de Novosibirsk, И когда я вчера разговаривала со Светланой Геннадьевной Король, on est dans un pays, on a un produit aujourd'hui où on est au taquet, c'est-à-dire au maximum du potentiel. мы разговаривали и говорили как раз о том, что у нас уникальный продукт, который имеет огромный потенциал. On ne peut plus mettre une goutte, il n'y a plus rien, il n'y a plus d'espace, on est dans l'hyperconcentration de l'actif. У нас уже тот продукт, в котором есть вся гиперконцентрация всех необходимых нутриентов, все, что нужно. C'est pour ça qu'il est extrêmement compliqué à faire et à reproduire. И именно поэтому очень сложно его воспроизвести и повторить. Et en plus, il faut qu'il soit bien structuré et qu'il soit bon. И кроме того, этот продукт, мало того, что повторить, нужно, чтобы у него была такая же структура и был такой же вкус. Alors je lui dis à Svetlana, tu sais, en fin de compte, comme on ne pouvait plus monter en capacité, И вчера, когда мы со Светланой Геннадьевной разговаривали, обменивались, я сказала, поскольку вот мы уже на самом потолке, в этом совершенстве, c'est comme lorsque l'on est face à un mur, это вы знаете, когда подходишь к какой-то стене, да, вот она перед тобой уже. on ne va pas taper dans le mur, То есть не будешь же ее бить ногами. on va le contourner ou on va creuser. То есть либо ты ее обходишь, либо... Eh bien, on est parti depuis 5 ans, И вот я хочу сказать, что последние 5 лет мы, et vous êtes les premiers à qui je le révèle en public, и я хочу сказать, что вы первые, кому я это говорю публично, à faire des recherches fondamentales мы проводили в течение этого времени фундаментальные исследования. Fondamentales, ça veut dire que ce sont des recherches universitaires à très haut niveau sur Что значит фундаментальные исследования? Это значит на уровне, на научной базе, les connaissances, sur les savoirs, sur tout ce qui existe. используя всю ту научную базу, которая сегодня существует. Et nous avons décidé de travailler dans l'infiniment petit. И мы решили пойти дальше и работать в деталь. Et bien ça y est, on est arrivé. И вы знаете, нам удалось Ça fait 5 ans. 5 лет, Et cette année, как мы работали, и в этом году la bonne nouvelle, c'est qu'on va transférer et on va arriver à réaliser industriellement des produits qui vont avoir des qualités très particulières. и нам удалось, и мы наконец сможем произвести в промышленном масштабе тот продукт, о котором мы мечтали. Justement par des méthodes de transformation douce, Во-первых, это другие методики более щадящие по обработке сырья. ce sont des méthodes de déshydratation, Это методики дегидратации. où on conserve par ces méthodes douces, И благодаря этой щадящей методике мы сохраняем в сырье, on le prouve et on le justifie, и это доказано, это сделано, 100% des actifs. стопроцентное сохранение активных компонентов. Zéro perte. Ноль потерь. Et donc, cette nouveauté, ce sont des process et des techniques et des savoir-faire maintenant qu'on maîtrise et que l'on va développer à l'industrie grand volume. И эти методики, эти исследования, эти работы, которые мы провели, теперь мы сможем уже воспроизводить в промышленном масштабе. Vont être extrêmement utiles dans un nouveau programme que j'aimerais bien mettre en place.
И у нас новая программа, которую я хочу внедрить. Et peut-être qu'ensemble, on pourra en profiter dans les années à venir. Вполне возможно, что мы вместе сможем воспользоваться результатами этого труда в ближайшее время. En tout cas, je le souhaite. Во всяком случае, я этого желаю. 19, 19, 17 ans, 17. et pourquoi pas encore quelques dizaines d'années. И почему бы и нет, еще какие-то десятилетия. Ici, on est bien. Здесь все нормально, все хорошо. La Russie, c'est super sympa. В России здорово. Je l'ai découverte il y a longtemps. Я открыл для себя ее какое-то время назад. J'ai des souvenirs extraordinaires. У меня есть прекрасные воспоминания. Même mon épouse, qui voulait jamais venir, Даже моя супруга, которая никогда не была здесь, elle a décidé de visiter le lac Baïkal l'hiver prochain. и она решила в следующий год посетить Байкал зимой. Voilà, je voulais dire que je suis très heureux d'être venu vous expliquer quelques petits secrets. Vous les faire découvrir. Вот я очень счастлив, что побыл здесь, что поделился с вами небольшими секретами, кое-какими. J'espère que vous avez gardé toute cette énergie dont vous avez fait preuve tout au long de ces longues années. Я надеюсь и желаю вам, чтобы вы сохранили эту энергию, которая здесь царит, которая была всегда все эти годы. Je n'ai aucun doute sur votre capacité à passer toutes les épreuves. Я ни в коей мере, ни на минуту не сомневаюсь в вашей способности преодолеть все трудности, которые возникают на пути. Parce qu'on a tous des épreuves. Потому что эти трудности, они будут всегда и будут у всех. Vous ne pouvez même pas imaginer combien j'en ai eu. Вы даже не можете себе представить, сколько их было у меня. Eh bien, c'est justement dans ces épreuves qu'on apprend à grandir. И именно в этих трудностях мы растем. On grandit Мы растем, взрослеем. et, en fin de compte, les erreurs, on a le droit de les faire. И те ошибки, которые мы совершаем, позволяют нам идти вперед. Mais on n'a jamais le droit de les répéter. И нам, единственное, нет никакого права повторять эти ошибки. L'essentiel, c'est de connaître ce chemin, Самое главное знать дорогу, куда ты идешь, ce chemin vers lequel on doit aller. дорогу, по которой я иду и чего я хочу. Ça m'a beaucoup aidé toute ma vie. Это мне всегда помогало в моей жизни. Quand j'avais des problèmes, quand je ne savais pas où aller, quand j'avais des difficultés, Когда у меня были проблемы, когда я не знал, куда идти и что делать, j'avais une stratégie, j'avais une vision. у меня было видение, у меня была стратегия. Et marche par marche, И шаг за шагом, comme dans un grand escalier, как по лестнице, on arrive au but parce qu'on le veut. мы идем к цели, мы доходим, потому что мы хотим этого. Je vous souhaite beaucoup de И succès. я вам желаю очень много успеха. Et je souhaite aussi les partager avec vous. И хочу разделить это с вами. Bonne Спасибо. journée et Хорошего joyeux дня. anniversaire.